Стрельба, дымовая завеса и мигалки. Внимание прохожих в центре Саратова сегодня приковало происходящее возле гостиницы «Жемчужина». На перекрестке улицы Соборной и Бабушкиного взвоза проходили антитеррористические учения под кодовым названием «Метель-20». Силовики отрабатывали взаимодействие ведомств и органов власти, привлекаемых к ликвидации последствий террористического акта на социально значимых объектах и в местах массового пребывания людей. Таким объектом и стала гостиница. Там, по легенде учений, 7 вооруженных террористов проникли в здание и захватили в заложники 80 человек. Угрожая расстрелом людей и подрывом взрывных устройств, преступники выдвинули требования политического и экономического характера. Оперативный штаб Саратовской области принял решение о начале условной боевой спецоперации. Держу! Силами объединенного подразделения специального назначения террористы были нейтрализованы, заложники освобождены. Пострадавшие эвакуированы, им оказана неотложная медицинская помощь. Затем силовики осмотрели помещение на наличие неразорвавшихся боеприпасов и провели работу по обезвреживанию взрывных устройств.